Всем здравствуйте! Сегодня вам покажу, как связать из бабушкиных квадратов вот такой вот красивый и шикарный просто плед, либо одеялко для ребеночка, для новорожденных. Он достаточно такой получается большой. У меня пряжа Картопуфлора турецкая, в 100 граммах 240 метров. Пряжа довольно-таки не толстая, не тоненькая и полностью акриловая. Получается у нас вот такой вот квадрат. И он очень легко вяжется. И можно будет складывать из него любой рисунок. Делаем кольцо амигуруми. Вы также можете связать просто одним цветом. Вытаскиваем рабочую ниточку. Таким образом, немножко колечко затягиваем. И делаем 3 воздушные петли подъема. Теперь делаем накид и провязываем в кольцо 1 столбик с накидом. Накид, второй столбик с накидом. Первые воздушные петли у нас также считается за столбик. 3 воздушные петли подъема, и еще сюда же нужно провязать 3 столбика с одним накидом. В конце провязываем 1 воздушную петлю и вытягиваем чуток нитку, чтобы она у нас не потерялась. Теперь вводим фиолетовый цвет. У вас это может быть другой. Делаем сюда, можно сразу вводить петельку, но я ее просто делаю такой вот узелок. Затянули. И теперь я также вытаскиваю 3 воздушные петли подъема. 1, 2, 3. И вяжем все точно так же. Сейчас у нас идет 2 столбика с одним накидом и 3 воздушные петли подъема. 1, 2, 3. Сюда же теперь в само кольцо провязываем еще 3 столбика с одним накидом. И третий. Делаем 1 воздушную петлю подъема. Затянули наше колечко с желтой пряжей. Так. И теперь смотрим. 1, 2, 3. В третью петлю нам нужно провязать сюда полустолбик с одним накидом. Вытаскиваем рабочую ниточку. Так вот. Переходим к желтому цвету. С этой стороны все делаем точно так же. Накид. В третью петлю провязываем полустолбик с одним накидом. Здесь продолжаем 3 воздушные петли подъема, разворачиваем наше вязание, делаем накид и сразу в первую арочку провязываем 2 столбика с одним накидом. Воздушные петли у нас также считаются за столбик. 1 воздушную петлю, и теперь вот это наш центр получается узора. Сюда мы провязываем всегда одинаково. 3 столбика с накидом. 1, 2, 3 воздушные петли подъема, и еще сюда же провязываем 3 столбика с одним накидом. 1 воздушная петля подъема. И теперь, где у нас фиолетовый цвет, ниточки убираем, и у нас здесь также образовывается арочка. Мы в эту арочку и также провязываем 3 столбика с одним накидом. 2,
3. Делаем одну воздушную петлю подъема и идем к фиолетовому цвету. Подтягиваем обратно. Здесь мы все делаем то же самое. 3 воздушные петли подъема, разворачиваем наше вязание. В первую арочку провязываем 2 столбика с одним накидом. 1 воздушная петля подъема. И теперь в центр нашего узора провязываем 3 столбика с одним накидом. Три воздушные петли подъема и еще сюда же 3 столбика с одним накидом. 3. 1 воздушная петля подъема. Теперь смотрим. У нас где желтый цвет также есть арочка. Мы туда провязываем 3 столбика с одним накидом. Делаем 1 воздушную петлю подъема и теперь заканчиваем наш ряд в 3-ю петельку у желтого цвета. Делаем полустолбик с одним накидом. Так, и переходим к желтому цвету. В желтом цвете мы заканчиваем ряд точно так же. Делаем накид и в 3-ю петельку провязываем полустолбик с одним накидом. Провязываем 3 воздушные петли подъема, разворачиваемся и сразу в первую арочку провязываем 2 столбика с одним накидом и 1 воздушная петля подъема. Следующая арочка у нас уже появилась. Туда также провязываем 3 столбика с одним накидом и 1 воздушная петля подъема. Эти арочки у нас будут увеличиваться в итоге от размера квадрата. Центр нашего узора остается неизменным. 3 столбика с накидом, 3 воздушные петли подъема и еще туда же 3 столбика с одним накидом. Делаем 1 воздушную петлю подъема и у нас есть арочка. Мы сюда провязываем 3 столбика с одним накидом и 1 воздушная петля подъема. Также, где фиолетовый цвет, у нас там есть также арочка. Мы туда также провязываем 3 столбика с одним накидом и 1 воздушная петля подъема. Переходим к фиолетовому цвету. Просто чередуйте ваши цвета, и тогда вы не потеряетесь в вязании. 3 воздушные петли подъема, разворачиваем вязание и сразу в первую арочку провязываем 2 столбика с одним накидом. Делаем 1 воздушную петлю подъема. В следующую арочку мы также провязываем 3 столбика с одним накидом и 1 воздушную петлю подъема. Центр рисунок у нас не меняется. 3 столбика с одним накидом, 3 воздушные петли подъема, 3 столбика с одним накидом и 1 воздушная петелька. Следующая арочка, 3 столбика с одним накидом и 1 воздушная петля подъема. Следующая арочка, где желтый цвет,
3 столбика с одним накидом и 1 воздушная петля подъема. Здесь мы заканчиваем наше вязание, наш ряд. В третью петельку делаем полустолбик с одним накидом. Возвращаемся к желтому цвету и также в третью петельку провязываем полустолбик с одним накидом. Вот такой вот у нас получается квадратик с 2 цветами. Теперь таких квадратов нам нужно сделать 16. Соединяю я их очень просто. Выкладываем рисунок и потом уже я буду провязывать просто соединительными петлями. Рисунок можно выбрать абсолютно любой. Если захотите, можете плед еще и обвязать по кругу. Я не стала этого делать, чтобы у меня рисунок не поменялся. Вы можете еще и обвязать. Также этот плед можно связать одним цветом. Можно выбрать любой свой цвет, который вы хотите, который вам нравится. Чем больше сделаете вы рисуночек, у меня он состоит из центровых вот этих вот узоров 10 штук. И тогда у меня получается плед как раз на новорожденного такого до года. Всем спасибо. Если что-то непонятно, спрашивайте. Обязательно жду ваших отзывов, лайков и подписок. Всем пока-пока.